Всем привет и добро пожаловать на канал! Сегодня у нас в гостях владелец Chery Tiggo 7 Pro Max, который уже успел проехать на своем кроссовере более 11 тысяч километров. Он раскроет все карты, что в этой машине заставляет улыбаться, а какие моменты всерьез разочаровали и заставили пожалеть о покупке. Приготовьтесь, будет предельно честно. После полугода эксплуатации Chery Tiggo 7 Pro Max я решил поделиться своим опытом. Я приобрел автомобиль в минимальной комплектации. Он оснащен передним приводом. Сейчас пробег составляет более 11 тысяч километров. В целом автомобиль неплохой за свои деньги. У него хорошая динамика, расход топлива не самый большой, отличный свет, особенно с включенными противотуманными фарами. Достаточно места на заднем ряду сидений. Здесь есть подогревы задних и передних сидений. Клиренс достаточно большой по сравнению с хэтчбеками и седанами. Но есть и раздражающие нюансы. Склип в салоне раздается от центральной консоли. Это происходит, когда двигаешься по неровной дороге. Официальные дилеры не горят желанием убрать скрип. По их словам, это не является гарантийным случаем. Постоянно раздается звуковой сигнал. Это случается, когда выходишь из заведенного автомобиля с ключом в кармане. Отключить это в настройках невозможно. Вообще настроек не очень много. Неудобное управление климатом из-за сенсорных кнопок. Отсутствуют кнопки подогрева сидений на панели климата. Приходится дергать шторку на экране мультимедиа. Тогда можно их включить. Это дико неудобно. Рулевое управление нечеткое. На скорости руль не держит центральное положение. Приходится все время подруливать. При этом руль достаточно тяжелый на скорости. Подвеска плохо отрабатывает мелкие неровности. Все передается на пятую точку. При этом большие неровности она проходит хорошо. Немного пожалел, что не взял с полным приводом. Зимой, как ни старался тронуться плавно, роботизированная коробка передач все равно резко смыкает сцепление. Колеса при этом пробуксовывают. Подытожу, машина неплохая, в целом нравится, но хотелось бы в будущих поколениях, если такие будут, увидеть исправление всех недочетов, и хотелось бы возврата блока климата с физическими кнопками и крутилками. Тогда можно будет управлять параметрами, не глядя. Если этот честный рассказ о скрипах и сюрпризах Tiggo 7 Pro спас чей-то бюджет от ошибки, поставьте лайк и подпишитесь. Здесь всегда говорят правду о владении авто. А чтобы узнать, какая модель Chery скрипит еще громче, загляните в наши плейлисты. Там вас ждет разбор, от которого челюсть на полу.